Если не хотите получить такие стены, соблюдайте эти правила. Первый этап. Демонтируем штукатурку от застройщика. Грунтуем стены митель-грунтом. Штукатурим стены в маяк. Еще раз грунтуем митель-грунтом. Шпаклюем стены базой. Фугинг. Не забываем про углы и стыки. Углы, стыки. Снова грунтуем стены. Церезит или тифингрунт. Клеим холст на нужный клей. Еще раз грунтуем и шпаклюем пастой. Не забываем курить поверхности после высыхания. База 180, финиш 400. При соблюдении всех вышеперечисленных правил вы получите вот такой результат.